Значит, сердце для сердца, что нужно? Желательно не появляться, если кто работает к начальству, не попадаться в это время. Короче говоря, чтобы не было стресса. Вот чтобы не было стресса, для сердца очень важно, это с 11 до 13 самое активное Вот избегайте стрессов именно в это время. Тонкий кишечник. Вот как раз то, что я уже перед этим говорила, когда должен быть отдых. После еды. После еды должен быть отдых. Это тонкий кишечник, он работает с 13 до 15 часов. 13 до 15. Мочевой пузырь с 15 до 17. Он активен. В отличие от тонкой кишки и печени. Мы знаем, что очень ночью работает. Да? С 15 до 17 мочевой пузырь. И тут же рядом почки, они с 17 до 19. Вот этот вот это вот два, как бы, это мочеполовая система вообще-то, да, и почки сюда входят, но здесь надо много пить воды. Много пить воды. Очищено, безусловно. Мы таким образом помогаем. Но сюда входит не только мочевой пузырь и не только почки. Сюда еще входит... Недология. То, что касается э, этом, нижней части нашего тела. Да? То есть у кого кисты, у кого там какие-то нарушения, у кого даже были операции, то что касается женских половых органов, здесь тоже надо побольше пить воды. Вот это два органа, которые, конечно, очень вместе хорошо работают. Да?